Ёжик, ебаш.私の名は吉良義景、年齢33歳。自宅は森王町北東部の別荘地帯にあり、結婚はしていない。仕事は亀有チェーン店の会社員で、毎日遅くとも夜8時までには帰宅する。タバコは吸わない。酒はたしなむ程度。夜11時には床につき、必ず8時間は睡眠をとるようにしている。寝る前に温かいミルクを飲み、20分ほどのストレッチで体をほぐしてから床につくと、ほとんど朝まで熟睡さ。Будьте здоровы. Поправляйтесь. Коронавирус. Скоро здесь. Повнимательнее к этому относитесь. Я посмотрел, люди ходят здесь в масках, очень многие. Берегут и себя, и окружающих. Girl, you crystal, tension on my tongue. Crystal, very my tongue.
Бля, меня все заебало. Я хочу съебаться домой в Японию. Jedno w głowie mam, koksu 5 gram. Опа.金钱看齐，墙上写着金项链的32岁了，撞个当朝，驸马郎的旗帜往那满皇上的徽花碎了，撞个当朝。